сёння ва ўсім свеце адзначаецца дзень барацьбы з туберкулезам гэта адно з нешматлікіх інфекцыйных захворванняў якое пакуль чалавецтва не змагло канчаткова перамагчы наколькі распаўсюджаны туберкулёс на ббрчыне як пазбегнуць сустрэчы з утраялі людмілы салдзіны На Брэшчине хворых на сухоты становится меньше. Коли еще пять годов тому выявляли до 600 захворывших у год, то в минулом году их было 420. Снизилась и смяротность маль на 40%. Однако проблема не возникает, и она набывает новые формы. Появилась большая проблема. Это множественная лекарственная устойчивость. То есть мы выявляем больного, и уже этот больной невосприимчив многим препаратам. То есть появляется лекарственная устойчивость. И эта лекарственная устойчивость, к сожалению, она растет. На жаль, частяком к этому соединяются и сами хворые. В снимках здесь процветающий туберкулез у молодого человека 62 -го года рождения. Вот. И процесс у него прогрессирует, потому что он нерегулярно принимал лечение в самом начале. Это вот через год у него полость значительно увеличилась. И со второй стороны тоже полостное образование на фоне цирроза верхней доли легкого. Туберкулез поспяхово вылечивается, коли не затягивать и выполнять все назначения урача. Важнейшую роль у поспеховости лечения отыгрывает и раннее выявление. Самый действенный способ – флюорография. Сегодня на Брещине действуют 43 стационарных флюорографы и 14 пиросовных. А хоп доследованием доследованием исследованиям складая амаль 99%. А кроме туберкулеза выявляются и иншие сподорожные захворювания. Таких у минулом году было выявлено 14 тысяч. Это воспаление, хронические бронхиты, Дыхательно недостаточно, землягочной ткани, перелом иногда люди ребер делают, снимочки узнают, что болит из-за того, что он где-то упал и до сих пор не зажил. Ну и кроме этого, примерно в таком же отношении, сколько туберкулез, у нас встречается и онкопатология выявляется при этом. Тому медики у черговый раз закликают обовязково раз у год робить флюорографию. А когда появились первые симптомы – кашель, слабость, похудение – одразу звертаться до врача. Ранняя диагностика захворывания – залог здоровья, а часом и життя. Людмила Салзна Александр Сивицкий, областные новины, Брест.